И у нас в гостях очень цікаві поэты Вадим назаренко Грун и Сергей Бакуменко. И мы сейчас дізнаємося, почему они сегодня такие гарні до нас прийшли с такими носами. Расскажите, А, расскажи, а просто на носу 1 апреля. Вот. <laughs> То у меня на носу 1 апреля. <laughs> да. У тебя второе на носу. Вот. Ну расскажи, что будет, Вадим. Да. Что же вы приготовили Одессы там mm -hmm. 1 квітня? Достаточно посмотреть на нашу афишу, по-моему, собственно, на все оттуда. Да, да, смотрите на нашу афишу, вот на фейсбуке. Давай сделаем, как на афише там. На афише там ну, мы так, раз так. с пистолетами такими, мы типа, вот, поэтическими. Мы презентуем Одесси там 1 апреля вместо не очень смешной комедиады и убогой юморины там на афише так написано. же наши друзья. Ну, да, да, да. Ну, извини, это конкуренция. Сегодня это mm -hmm. конкуренция. Вот. Мы презентуем такой батл между между юмористическими поэтами То есть, под названием да. Чей Харей длинней. длинней. Да. Угу. да, да. Как народилась идея такого захода? Не могу сказать, что мы ели шашлыки и пили вино. Нет, мы просто встретились в Метрополитене, да, если он есть в городе, и подумали, как же нам как-то озадачить Одессу, публику, ну то есть, да, что-то придумать новое. Вы знаете, я веду в таком блюз-бразерс заведении, я веду такие вечера на хуторе Бакуменко. Вот в рамках этих вечеров мы решили сделать сольно. Обычно много поэтов у нас, а тут я пригласил. Одного из самых лучших представителей поэтической фауны, э, да, Вадима Саныча Грунта. О, Назарінка. Назаренко, ну, то есть Я сурія забуваю, грунта или Назаренко я пригласив. В общем, цих людей я пригласив, і ми вместе будемо осуществлять поэтический справді. Кстати, мене сьогодні спросили, ви втроєм будете? Ви його не забули, третий. так? Взяли з собою. <реш> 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 да. Да. Посуньтесь <реш> там, щоб йому було місце. Да. <реш> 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 Скажіть, як все ж таки буде проходити саме цей захід? В чому буде батл? А может кто-то в него вклиниться? то есть только вы двое и тільки... Да, мы двое да. со своими воспоминаниями, вот, ненужными, ну со то есть своими вот, хореями, хореями, ну, длинными. Вот. мы с Вадиком уже не первый раз так делаем, бывает. Никогда не было такого специального события, да, там отдельная фишка специального события, на которого мы зовем одеситов. Было так всегда. Мы на концертах каких-то садились вместе и так начинали юморить вот стихами. У нас это хорошо получается. Вот давай ты одно и я. Одно. Давай, например. Давай. Так, так, бато. За Одессу. Одесситы же ждут чего-то от нас. Ну, Надеются на многое. Да. Вот я себе иду по Одессе. Это не для радио и не для прессы. Просто себе тихонько иду. Это как люди ловят рыбу в пруду, когда ее там давно уже нету. Не, я, конечно, скажу по секрету. Каждый имеет свои интересы. Я себе иду по Одессе, где-то что-то как-то найду, где потеряю, к примеру, в трамвае. Там легко потерять свой мобильный, особенно если ты немного дебильный. А если не, то больше находишь, когда по Одессе тихонечко ходишь. Там тебя угостили пивком, свежим, холодным и с рыбой при том. Там анекдот рассказали свежайший. Я посмеялся, иду себе дальше. Если долго ходить, можно женщину встретить. Может быть, хочет кого-то сыграть. Так что, товарищ, гуляй по Одессе! Это не для радио и не для прессы. Ну да, весело, <плес> весело, весело. Так. А я тут же. Ну, то есть, да, такое. Чем меньше байкера мы любим, тем больше нравимся ему. А почему? спросили люди. Спросили люди, почему? Чем больше байкера мы любим, тем меньше нравится он нам. А почему? Заметят люди. Заметят люди разных стран. Чем больше байкера мы любим, тем меньше нравимся ему. Ну почему? Спросили люди. Спросили люди, почему? Чем меньше байкера мы любим, тем больше нравится он нам. Ну почему? Спросили люди. Спросили люди из всех стран. А вывод нано этого рассказа. Необычайно люди просто до обоюдного романа наш байкер просто не дорос. Браво. Так, і що ж, ж буде відбуватися на сцене, какие вірші вы будете представляти? Только э, юмористичнее, или будут еще какие Нет, будут особливі? ужасные какие-то. Я даже вообще бы, если бы в принципе, на, на, так называется, чей хорей длинней, а второе название страшно смешно. Вот я всегда знаю, mm -hmm. вот я когда путешествую где-то, я всегда читаю страшные стихотворения, и чтобы люди сильно не пугались, тут же смешные. Ну, якобы, я, я же одессит, как бы вот, потому что я был в Запорожье, и запугать запорожчан сразу у, нашим юмором, это, ну неблагодарное да. дело. Вот, поэтому... Это на беспечную к минимуму. Да, 1 апреля Успенская, нет, Преображенская 66, такое заведение Blues Brothers. Мы вообще поднимаем это сейчас заведение. Почему? Нету в городе творческого уголка. Нет, есть, конечно, дом клоунов, где властвует э, вот этот, из дома клоунов Делив, наш друг, ну, Вадика друг, скорее всего. Вот, он там действительно делает творческое, но комедийное что-то в основном. А серьезно серьезную поэзию ты негде уже и посмотреть. Вот мы решили в Blues Brothers взять и организовать такой воркшоп настоящий. Как отбываются последним часом ваши вечеры на хуторе Бакуменко? Очень хорошо. Да. Очень. Полный зал. Если честно, полный зал наконец-то к нам пришло какое-то осознание, что Comedy Club – это, это очень круто, классно. Но мы уже с тобой выходим из этого возраста Comedy Club, вот этого… У о... сороковник. Мне сороковник уже давно есть, ну <laughs> то есть с декабря. Когда ниже пояса вот эта шутка, она такая «Ха-ха-ха-ха, ах, ниже пояса, опять пошутили». А мы хотим поэтами радовать людей. И все больше приходит людей. Ну вот скажи. Было. Да? Чи для вас якісь відкриття останнього часу часу на хуторе? наприклад Например, такая Ирина Науменко позвонила мне и говорит, Сергей, а можно я спою две песни Булата Шавовича о Куджаве? А я говорю, нет. Я хочу, чтобы вы спели три песни Булата Шавовича о Куджаве. Сам любитель Булата о вот. И как бы она пришла, и такой у нее под фонограммы очень нервничала. Девушка красивейшая, очень нервничала и такая. И как-то так потом на Фейсбуке она написала: Спасибо Сергею Бакуменко за теплейший прием. Я ведь первый раз это делал. И это наше открытие. Есть Ольга Груценко, которая пришла как-то с подругами. И Подруги осудили меня как ведущего, что Ну как же это так? У вас бывает на концертах нецензурная лексика. Я думаю, мы в Афише предупреждаемся. Да. Ну как же это так? Ну как же, не могу сказать, а Оля Груценко, ну, она такая, она встала и говорит: а мне все равно. Вну. Главное, что есть где выступить. И это абсолютно правильно. Есть Светлана Неселевич, такая очень э, приятная во всех отношениях женщина, которая... Ну, просто ходить і виступає кожен раз? Їй навіть неудобно удобно мені Сергій, а Можна в цей раз я виступлю? І у нього дуже теплі і класні стихи. Світ, якщо ви нас слышите, і це люди різних виростів, різних професій. Слава Богу, що ми ділимо вечора на хуторі моєї імені. Ви теж були з самого початку вечорів у Сергія, тому що ви друзі і ви гарний поет. Скажіть, які ваші враження були від формату від. Публики від э, всего того, что відбувалось на сцене. Ну, мне показалось, Сперше. что действительно главное, наверное, в этом формате, что э, люди абсолютно не стесняются. Не стесняются друг друга, не стесняются самим, самих себя. Ну, да. То есть э, атмосфера не предполагает ничего серьезного. Наверное, вот как бы так, таким образом, вот, вот я... Ну да, ну это, а, шо, это и... ты это ты шоу, ничего серьезного. А, абсолютно... Там люди с такими серьезными а, да, подведениями да, выступают. А, но а, при этом действительно взрослые. А, люди, которые там, может быть, у них какие-то серьезные профессии, и у них такие действительно серьезные профессии, но, но они, они хотят быть самими собой, и, и это место им это позволяет. Этот формат позволяет им открыться и как-то высказаться, наверное, это самое главное. А был такой ты... случай, надо, не могу не рассказать. Так. Пришел э, молодой... Я а тоже ассенизатор по профессии. Э, э, молодой... Ну, не, не знаю, к чему ты это пошутил сейчас, вот я хочу тебе сказать, что 1 апреля так, скоро так, ты да. нашутишься да. еще в этот день этот праздник так пришел, пришел такой человек с барабанами и такой э, а я хочу выступить вот а я говорю Вы извините, конечно но надо записываться нет нет я выступлю последним ну как и то есть он всячески хотел выступить я даже дал ему эту возможность почему потому что видимо человек как-то не реализован в этом он хотел сыграть на барабанах ну, вот, вот такие вот бывают случаи. Спасибо. Э, дякую, в нас остается меньше хвилини, тому, если маєте коротенькі коротенькие вірши, чтобы... Э, есть э, щось... какая-то короткая да. шутка, и у меня есть она. Вот такой, чтобы ты раз и пошутил. Не можешь? Извини. <святую> <Да, святую> да. а последний герой. Так. Я последний герой пересыпи. На пересыпи все уснули, а я жду ночную двадцатку. Трамвай до лимана, а блин. Местные это знают. Если ночью трамвай не ходит, на металл разберут рельсы. Так уж водится здесь, в народе. Я один в персональном трамвае. С водителем я знаком. По пути есть ларек круглосуточный. Там я затарюсь пивком. Это клуб ночной на колесах. Пьешь пивко и куришь в окошко. Я последний герой пересыпи. Так-то оно, крошка. Дякую. Отлично. Все в нас не залишається, на жаль, часу. Тільки об'явіть, де ми і все. Так. А, значить, 1 апреля э, такий клуб Блюз Бразерс», творчий клуб Успенська угол э, Преображенська, 66 0. Дякую, що завітали. Нагадаю, в нас були поети Сергій Бакуменко та Вадим Назаренко-Грунт. А я з вами прощаюсь до наступних зустрічей і хай вам щастить.